В на базе 18 шкіл школы Павлограда открылись пришкольные таборы. Открытие прошло урочисто с играми, конкурсами, танцами и та песнями. Директори шкіл та пришкільних таборів обіцяють, що сумувати дітям не доведеться. Я открою вам маленький секрет. Ми в этом году вирішили построїти роботу нашого лагеря немножко необычно. Кожна неділя у нас будет тематическая. Одна неділя будет музыкальна. Всі мероприятия будуть связаны з музикою. И мы в кінці недели отведем самого лучшего музыканта нашого пришкольного лагеря. Мы обязательно пойдем на экскурсию в нашу музыкальную школу. Ведь не все там были. Нет. Не все. Надо посмотреть, какие там есть музыкальные инструменты. Наша музыкальная школа номер два, одна из лучших в городе. Правильно? Да. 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 Это будет первая неделя. Вторая неделя у нас будет информационная. Что это значит? учителя информатики, вы побываете в нашем компьютерном классе. Но самое главное, за эту неделю вы практически все поработаете журналистами. Вы будете ходить брать интервью. Вы будете создавать свою лагерную газету. Вы знаете, что у нас школьная газета есть? ваши советы. Третья неделя у нас будет туристическая и спортивная. Вы обязательно побываете в нашем пришкольном лагере, в нашем лагере, в нашем тиле. Валерий Анатольевич приедет и даст вам возможность каждому пострелять в течение недели несколько раз с настоящей пневматической винтовкой. Діток, е, якого віку у нас малята? Це від 6 до 12 років. Ми всі раді їх вітати, ми завжди раді їх бачити. В плані у нас різноманітні, спортивні, інтелектуальні ігри, змагання. Ми спланували так роботу свого пришкільного табору високого, щоб малята задовольнили всі свої потреби в пошуку нових друзів, у пізнанні для себе. Е, ігри, завдання, бесіди, свята планували так, щоб дозвілля у діток промайнуло весело і завзято. Перша табірна зміна триватиме до кінця червня, а вже із 1 липня розпочнеться друга зміна. Але вона відкриється лише у декількох школах та дитсадках міста. Всього у цьому році планується оздоровити близько 4 тисяч дітей. Із них 400 дітей пільгових категорій, розповіла методист міського відділу освіти Людмила Мірошніченко. В этом году детей этих будет больше, потому что материальные возможности наших семей, к сожалению, несколько уменьшились, и поэтому детей будет у нас больше в лагерях. Вот мы сегодня в первый день объехали и, в принципе, наживую посмотрели, как это планируется, как это будет проходить, и, в принципе, как проходило всегда это. Мы побывали в четвертой школе, мы побывали в пятой школе, мы побывали в филиале Дворца творчества Зори Цвет в 7-й и 8-й школе. То есть охватили микрорайон 40 лет октября. И увидели, что в принципе, какая работа проводится, это спортивные соревнования, развлекательные программы, и кружки одного дня, которые проводят для них внешкольные учреждения. Посмотрели, как будут питаться дети, и надо сказать, что... Каждый родитель имеет представление, что такое накормить ребенка два раза в день на 18 гривен. И посмотреть, что это очень полноценное питание. И наши повара, которые работают в школах, можно сказать, что они ну, волшебники. Из ничего приготовить что-то и очень вкусно сделать. И все мы были, наверное, свидетелями, присутствующие корреспонденты, с каким удовольствием дети шли в наши столовые и чистые тарелки, которые мы после этого увидели. Что касается питания, как всегда в городском бюджете закладываются деньги, и в этом году порядка 400 детей льготных категорий будут питаться бесплатно за счет бюджета. Это очень большая добавка, очень хорошо. Я думаю, что и родители найдут возможность для того, чтобы своих детей отправить в лагерь и знать, что ребенок находится под присмотром, что он накормлен, что он не просто шатается, а у него идет, с ним ведут воспитательную работу в том числе. Перебування у пришкільному таборі безкоштовним. Батьки сплачують лише за харчування – 18 гривень на день.